Слава Господу! Рады сегодня видеть, кто сегодня пришел к нам. Слава Богу, что мы собрались во имя Божие здесь. Также рады видеть, сегодня если вижу новые, как бы сказать, парень новый, слава Богу, мы рады. Аллилуйя, что мы можем сегодня вместе прославлять нашего Бога. Мы сегодня будем прославлять нашего Бога. Мы будем поклоняться нашему Богу. Это важно, это важно. И самое главное, что мы вместе. Мы вместе собрались во имя Его, нашего Иисуса Христа, нашего Спасителя. Очень приятно здесь. Аллилуйя. Смотришь, цветы на каждом столе. Так знаете, так сердце радуется. Уже, наверное, уже весна. Оно уже закончится. Слава Богу. В Украине уже жара стоит. А здесь, видите, так. Ну, слава Богу, слава Богу. Это все соделано на рука Божья, знаете. Земля садила на рукой Божьей. Зима, лето, все это распределил Бог. И Он знает, как оно должно быть. Он знает, как должно, какое должно время, как должно быть, знаете. Какая температура должна быть. Все Господь, все по воле Его, знаете. Аллилуйя. Только грех не по воле Божьей. А все остальное по воле Божьей. Грех это не от Бога. Это только от лукавого. Аллилуйя. И перед нашей первой молитвой я хотел бы зачитать псалом. Давайте зачитаем, откроем ваши Библии. Наши Библии. Ваши, наши. Слава слава Богу, что у нас есть Библии. Слава Богу, что мы можем читать. Сейчас Библии так книга Библия, и в а электронном виде, и в телефонах, и в ноутбуках. Слава Богу. Слава Богу. И я хотел бы, чтобы открыли с вами псалом э, э, 102. Откроем давайте 102 псалом. 102 псалом. Из 17 стиха до конца. Читаем. Милость же Господня от века до века к боящимся Его. И правда Его на сынах сынов, хранящий завет Его и помнящий заповеди Его, чтобы исполнять их. Господь на небесах поставил престол свой, и царство Его всем обладает. Благословите Господа, все ангелы Его, крепкие силы исполняющие слово Его, повинуясь голоса Слова Ему. Благословите Господа все воинства Его, служители Его, исполняющие волю Его. Благословите Господа все дела Его, во всех местах, владычество Его. Благослови душа моя Господа. Аллилуйя! Аллилуйя! Прекрасные слова! Прекрасные слова. И самое первое я хотел бы сказать, что, э, что давайте вот этот и, и восемь, сейчас, э, 17 стих, который начинается. «Милость же Гос, Господня от века до века в боящемся Его». Аллилуйя. Как понять «боящимся Его»? Знаете, можно рассуждать на эту тему много, но я хотел бы сказать «боящимся Его». Это не то, что бояться надо, что тебя он что-то с тобой сделать. Нет. Нет. Боящимся его. Уважение. Уважение и поклонение. То, что ты вызнаешь, что Иисус Христос есть твой Господин, есть твой Бог. И что Он пострадал за тебя и был распят за тебя и воскрес. И когда мы приходим к Нему, он ждет всегда нас. Он стоит у дверей и стучит нам. И когда мы открываем свои сердца ему, он говорит, я с тобой. Я буду вечером с тобой. Когда мы вызнаем, когда мы поклоняемся, когда мы и так каждый день, когда мы молимся к нему, когда мы разговариваем с ним, он приветствует это. Это не означает, что он страшный какой-то. Нет, он добрый. Он любящий, и Его милость велика каждому, кто Его уважает, кто Его, у кого открытое сердце перед Ним. Аллилуйя. Аллилуйя. И дальше говорит, благословите Господа все ангелы Его крепкие, крепкие силою, исполняющие Слово Ему, и поменяясь голосу Слова Ему. То, что те, что исполняют Слово Его. И также дальше говорит, благословите Господа все воинства, служители Его, исполняющие снова что? Волю Его. Слово Его и волю Его. Аллилуйя. Слава Господу. А Слово Его это есть что? Ну, Библия. Когда ты исполняешь Его Слово, не только ты читаешь Его, но исполняешь Его. И когда ты стоишь в воле Божьей, когда ты исполняешь волю Его, мы прославляем Его, поклоняемся Ему, и Он любит, и Он открывается нас, нам и ведет нас по этой жизни. Аллилуйя. Давайте поднимемся на наши ноги и в этой первой молитве призовем Господа, чтобы Дух Господний был на этом служении, в это служение для Него и только Его.